Привет всем из города Кузнецовск! Вас приветствуют все нормальные, правильные, адекватные пацаны на районе, а также лично я, Виталёс Привитос по кличке Витамин. Витамин это не фамилия, это псевдоним. Я не разной дрянью и химическим ядом питаюсь, а витаминами закидываюсь, спортом занимаюсь. Когда делать нечего, вот как сейчас, то с камерой общаюсь. Ко всем здравомыслящим людям с телегой обращаюсь продвигаю и экспонирую здоровый образ жизни и саморазвитие в плане духовном и вечном. Учусь быть мудрым, простодушным, благородным и человечным. Жизнь в наше время ни шанса не оставляет быть мягкотелым и беспечным. Одиночество иногда с ума сводит. Уверен, я не один, с кем такое происходит. Незаметно и бесследно это однозначно в жизни не проходит одиноким, прелестным, очаровательным девушкам, которые ищут знакомств и общения, заботы и внимания, уважения и понимания, хочу передать энергетический, бодряковый, пламенный привет с огоньком и зарядить всех позитивом и бодряком, не откладывая жизнь на потом. В общем, пора мне уже заниматься своими делами. Если какая-то одинокая, изящная принцесса захочет пообщаться, контакты можно найти внизу видео под описанием. Всегда ваш Виталёс Привитос. По кличке витамин.